такой меня не было. Вот. Не было такой машинки еще? Да. М. Я у мамы делать животики. С машинок переехала плавно на животик. Вот какая машина есть. Ну, я знаю, у Савы целый автопарк. Вот какая. Пока Савочка-то не видит, ты играешь. Да, у него такой еще не было машины. А где он вперед? Вот так он одевается. Ты одевается. Когда ты пассажиры ходят. Пассажиры. едешь. Чё, там пассажиры сидят. Ты еще знаешь об этом, что там пассажиры. Ага. Да, там дети пойдут. Папа. Я слава только мется. Я. Савика под кроватью. Все напрятал, клад игрушек. А так, конечно. Теперь достает по одной игрушечке, да по несколько играет. Постель всю свою задрал, достает игрушки. Да, всю постель задирает. Да. Я смотрю, где вот эти? Только у меня что-то прыгает опять камера. Не знаю, что она прыгает постоянно у меня. Вроде бы все нормально должно быть. Она все скачет, все скачет. А так обед. Папа. Пришла Ульяна ко мне, ну они от меня пришли. Ульяна пришла, все в коробку собрала себе. Говорит, посмотри, какие у меня тут драгоценности. Это она у меня собрала пустые пузырьки из-под туалетной воды разной. Вот, видите, я так-то вот люблю Красную Москву. Вот она у меня давно уже стояла. Ульяшка забрала сейчас уже. Ну и эту вот она тоже собрала все. Вот она, Красная Москва. Я маленькую брала себе. Вот она. И помаду. Ниагару. Помаду какую-то зачем. Лишь бы не красилась помадой. Помада. Мамка сидит с медведем. Да. Всегда, как я тут раз сидела с медведем или... А нет, я с тигром сидела, да, я. Такая я, баба-ёшка. Сейчас опять поправ... Сегодня у меня вот косичка есть. Коса Тяп-ляп. Опять челку. Да, щелкнула. Мне Сашка говорит, ты всегда голос поправишь на камеру. Ну как не поправлять, что я буду такая страшная. Сегодня я патчи под глаза не ложила, видите? Еще Такая вечер. вот. Вообще тень падает. Ну а что поделаешь, теперь какая есть. Я сегодня, в общем-то, никуда не ходила, ничего не снимала, покупки не делала никакие. А, вру, я же ходила сегодня за Савиком в школу, но я не снимала ничего по дороге. Вообще, там скользко, какое снимание. Завтра у нас потепление, наверное, до нуля опять будет. Посмотрим, какая будет погода. Я сниму вам специально и буду показывать. А пока сегодня у нас морозно, неохота даже было снимать. Там мороз, какое снимание? Руки все замерзают. Иринка что-то снимала, я ничего не сняла. Шла так себе. Ну и все. Вот время уже вечер у нас. 6 часов доходит. Сынка жду, когда он должен позвонить сейчас. У них будет сон-час вроде бы. И в сон-час он есть промежуток времени, он выходит. Покурить они выходят с пацанами, и он звонить начинает. Поговорит, может, минуты 3-4 и все. Так вот. Помогаем мы ему с Иринкой, как можем, отсылаем материально. Посылку в январе надо собрать, ему отправить. Что? Этот мусор можно выбрать? Ну, если это мусор. Мусор, то, конечно, деловая. Мусор. Хотела сказать. В общем, сегодня я прошла 20 километров. Сколько-то метров. Вчера я прошла, значит, 18
километров. Вот. Вот такие промежутки я прохожу. Начала снова ходить. То есть я ходила, но меньше сейчас проходила в последнее время. Я летом ходила тоже больше 21 километра. А сейчас вот, ой, я тоже теперь с Мишкой, видите, сижу возле елочки. Глаз один мой торчит такой. Ой, я села к елочке тоже. Вот у Иринки сижу. Зашла из дома с внуками, они у меня играть в карты хотели. Вечером поиграем с ними вечером. С Авиком мы на спор играть будем вечером. Не доиграли вчера. Ну что, мои хорошие, доброго утра вам. Вот у нас метет. Вот так снежочек у нас пошел. Все замело, девчонки. Все заметает. Утро вам доброго, еще раз говорю. Птички бедненькие сидят на дереве. Где-то мой Тимошка по сугробам скачет. Ой, такое вот утро, девчонки. Мой капюшон даже сдувает сегодня. Тимоха по сугробам скачет. Вот. Мы с ним на пару вышли. Ну что, девчонки, пока еще -5. Вот смотрите, пока -5. Обещали -2. Но думаю, будет все 0, наверное, градусов сегодня. Снежок летит, все засыпает. Вот наконец-то вот этот лед засыпет. Думаю, может быть, засыпет наконец-то. И будет нормально все. А то что это у нас за лед такой? Постоянно лед, падайте все. Зато снег убирать сегодня снова. Ну, пожалуйста. Снежок. Белая метелица. Метет, девочки, метет. Ну, лучше пускай метет, чем вот такой гололед. Падайте, ломайте руки, ноги. Такое неинтересно и неприемлемо. Не хочется льда этого. Была бы весна, а то на тебе. На улице зима, скоро Новый год, а у нас такой гололед. Нафига это такое нам нужно? Найда, ты рада? Хоть сегодня снег выпал. Ты рада? Найда скажет, не, пофигу лично, какая погода. Да, мне по барабану, какая погода сегодня. Ах ты, Лиза, рыжая лисичка. Найда. Что-то она как один раз погуляла, щенки у нее погибли. Она больше не гуляла, слава богу, нам не надо щенков. На улице зима. Ну так, девочки. Какая у вас погода-то? Что там у вас со снегом-то? Иринка уже снежинки на окна лепит. У меня окна-то не евро, у нее евро. Пойду вам сейчас покажу, какие она снежинки настригала вчера. Сегодня будет продолжать их лепить. Смотрю, что у нее там получается. Ну, все-таки красивше. Снежинками мне нравятся окошечки. Ты когда оденешься? Вот такие красивые снежинки у Иринки на окнах. Смотрите, какие. Она старается. Разные делает. Это на одном окне она еще сегодня будет здесь лепить. Сейчас я вам потом покажу. А сейчас на другом окне посмотрим, какие снежинки. Вот. Видите, здесь она тоже делает. Какие красивые, да, снежинки разнообразные. Красота просто. Ульяна, я тебя снять не могу, ты раздетая все еще. Хоть бы оделась. А то да, да. Ульянка колготки одевает. Ирина Александровна, привет. Наверное, мы все глаза опухшие, как Винни-Пуха. Ну, у тебя навряд ли, я еще не поставила, сразу патчи надо принести. Ульяна, помаши ручкой, скажи всем привет. Ты ж привет не сказала. Привет. Привет. Я Ну, штаны так и надо. одеваю. Заплетаться будет. Лохматая девочка. Да? Ух, Чай мы попили уже.
Кашу с утра поели, овсяную варила. Мама, сейчас чай каша попили. красиво. С печенюшками. Хотела овсяную. Ну все, Ульяна, фея. Причесывайся, будешь красивый. Ну все, девчонки, я поставила себе патч на глаза. Видите? Сейчас уберем мешки под глазами хоть немножко. А то, что это, куда годится-то? На улицу идти с такими глазами. Буду красивый. Буду красавицей. У нас в комнате темно, еще утро. Утро у нас еще 9 часов приблизительно, наверное. Сашу отправила в школу. Дома одна. Она постель толком не убрала. Вот. Так, приблизительно. Сегодня пойдем за Савиком еще. За Савиком надо будет идти. Внучка прибежала ко мне. Вчера с пузырьками весь вечер она проиграла с этими. Сегодня опять их таскает. Это вчера-то я ей давала. Что-то у меня опять, девчонки, расползается все. Что-то барахлит видео, это камера. Какая красивая эта мама тебе бантики сделала опять красивые, да, с утра? Да. Ой, дочь моя постель толком не заправила, ушла в школу. Степка уже тут как тут лежит у телевизора. Всё. Почему-то некрасиво. Что там опять тебе некрасиво? Фотозакочек духи. Ну уж я не знаю. Закончились. Я тебе не могу целые давать. Как я тебе их дам-то? Никак не могу давать. А если они пустые, можно. Мост только осторожно. Как на себя поверну, да. На улице светло, а на мне что-то темно, на мне темно. Что это такое-то? Почему на мне темно? Пап, а ты мне давай краски. Поворачиваю все равно так. У меня что-то темненько все. А Ульяна светлая. Видите, как они сползают, вот эти таракашки с глаз. Жидкие, катятся обратно. Пап, я могу тебе помочь. В чем ты мне поможешь, дорогая моя? У меня стирка с утра. Я уже набрала. Кишу целую гору сложила стирать. Сейчас буду. Стираю, пока дочери нету дома. Ее вещи стираю. Ой, бардачить-то она у меня любит. Ходит 14. Сеня любит бардачить. И вот эти еще козявки тоже прибегают. Вот тоже ефами. Наврала. Время 9:30 у нас. 9:30. Да. Вот тебе и да. Девки, так люблю это картины. Сишь купить себе не могу, а это Лёва, Саша. Папа. Висит. От Ульки уже повешали туда. Она таскает его постоянно. Пап. Картины люблю. И все себе не могу купить. Опять хочу картинки. У меня комнаты маленькие, некуда вешать, но я так хочу. Картины. Вообще обожаю картины. Вот Иринка продолжает снежинки делать. Потом я вам покажу, как она по интернету делает снежинки. Какие будут у нее дальше красивые, как она их прилепит дальше на окошечки. Как это будет красиво. Да, Ульянка? Почему-то я у себя дома снимала, у меня так тускло. А у тебя хорошо, ярко. А у тебя свет, правда, включенный. А у меня свет отключенный. Конечно, ярко было, если бы я включила светильник-то рядом, я чуть не догадалась. Ну ладно, я еще тем более в черном, так, конечно. Что мне? В черном же я. Под глазами вот эти еще. Ползут у меня, как червяки, они с глаз. Ой, у меня тоже. Ой, присяду возле елочки Иринкиной. Возле своей-то не присела, возле ее на тут присесть.
Я так косичку нашу, знаете, почему косичку стала? Хочу, я люблю это, крабиком делать волосы, но как одеваться на улице, шапку одевать так мне мешает. Как одевать шапку, так это шишка на голове мешает из краба-то. Сейчас заплела пока косичку походить, чтобы она мне не мешалась. Шапку одевать. Сегодня за Савиком пойдем по сугробам. Прогуляемся. Вчера ходили в мороз. Я ничего не снимала. Сегодня, может, и сниму по дороге-то. Бодрого всем настроения. Всем пока. Сегодня больше ничего не буду снимать. Следующее видео. Снежинки. Я сниму их. В следующем могу видео показать. Да? В следующем покажу видео. Всем пока. С наступающим вас Новым годом, девочки. Мама,